Мы пришли в Назарбаев University на встречу с отделом маркетинга. Нам дали секретное задание — разработать шоу, которое раскроет студенческую жизнь в NU. Мы решили искать вдохновение вокруг нас. И после того, как мы постигли дзен, нас вознесло на новый уровень бытия, где мы встретили нашу подругу Камилу. Капец, какие люди. Чё там? Привет. Что делаешь? Расскажи что-нибудь. Она потеряла дар речи. Мы тоже. Когда нам улыбнулся этот симпатичный парень. Он сказал, что идет чалить в библиотеку, а мы пошли смотреть, как собирают елку. Когда спустились в атриум, мы встретили ребят, снимающих опросы. Один assignment вам или два другому. Это были NU Creators. Мы начали обсуждать, какой контент мы можем снять вместе, но, кажется, у этого парня была идея получше. Мы попрощались с Creators, но с ней мы договорились поиграть в баскет в 6. Тот парень, его звали Бага, сказал: «Хотите, покажу свою лабораторию?» Бага провел для нас тур и показал атомы через микроскоп. Но потом мы узнали, что в этой лаборатории он тоже был впервые. Так и работает в лаборатории. Потом мы встретили моего друга Нурбола с чемоданом. Он сказал, что переезжает в 6-й блок из-за файналов. Мы сразу вспомнили про учебу. И про того парня, который собирался почалить в библиотеке. Но оказалось, что мест для нас нет, потому что сегодня последний день учебы, и все пришли готовиться к файналам. Поэтому мы пошли читать мангу. Потом мы увидели ребят с камерой. Они готовят новый выпуск своего фэшн-журнала. Эти ребята точно не ходят на лекции в худи и тапочках. Неподалеку мы услышали звуки домбры. Это был оркестр. Но пока все собирались, этот парень позвал нас на репетицию хора. Буквально в течение 10 минут соберемся. После теплых объятий ребята начали разогреваться. Затем мы вернулись к оркестру, чтобы загадочно посмотреть на них с балкона. И поняли, что классика все-таки бессмертна. Но не мы. Говорят, проигрывать тоже надо достойно. Это вот он сказал. У него пробейшн. Ладно, это неправда. Мы вспомнили, что нас позвали на баскетбол, но нашей новой подруги почему-то там не было. Потом мы узнали, что пришли не в тот зал. Нам стало стыдно, и мы ушли. Наш друг Абл нашел для нас место, где баскетболисты нас точно не найдут. И так мы оказались на репетиции Art Revolution. На выходе мы встретили нашего друга Макса. Он позвал нас в кинотеатр на показ фильма от NU Film Society. Даже персонажи фильма чалили. Гадар как-то сказал: все, что нужно для хорошего фильма, это пистолет и девушка. У нас не было пистолета, но мы нашли девушку. Она позвала нас на репетицию дэнс-клаба. У них World of Dance. Тем временем в соседнем зале был кей-поп. Они репетировали свой новый секретный дэнс-кавер. А, стоп. У нас же тоже, кажется, был свой секретный проект.